Значит, здравствуйте. Bonjour, Вы можете представить ваше имя, pouvez-vous сколько vous вам лет? présenter, Меня votre зовут Алена, âge? мне 34 года. Je m'appelle Aliona, j'ai 34 ans. Вы родились в этом городе? Vous êtes né dans cette ville? Город рядом, да, ну, Днепропетровская область. Oui, je До suis 8 лет né жила в Грузии. dans une petite ville à côté de Грузии? Dnipro. Да. Avant, je До vivais 8 en лет? Géorgie. Да. Jusqu'à 8 ans, там j'étais en очень Géorgie. красивые. Город Рустави рядом с Тбилиси. И Oui, ваши j'étais à côté de родители, Tbilissi. Vos parents Украинцы. sont ukrainiens? Oui, Да. ukrainiens. А почему тогда вы жили в... А Pourquoi после vous viviez en университета их Géorgie? отправили по распределению работать. Après l'université, mes parents étaient завод. envoyés en Ваши Géorgie родители? pour Да, travailler и папа с мамой там dans l'Union познакомились, soviétique. поженились. Потом Et началась c'est là война, que ma и mère a мы rencontré убегали. mon père. Сюда вернулись к родителям. Et ensuite, quand il y a eu la guerre, ils sont revenus ici en Ukraine chez у leurs вас parents. есть детей? Vous Да, avez у des меня enfants? ребенок, Oui, j'ai un 9,5 enfant. лет, скоро будет 10. J'ai Я была une замужем fille de 11 лет 9 после ans. университета. J'ai été mariée Вот pendant 3 11 ans года après как в l'université. разводе официально. 3 года. Et ça fait 3 ans que je suis divorcée. И you speak English? Vous parlez anglais? Little bit. Un petit peu. Я учу английский, мне хочется в совершенстве. J'étudie l'anglais, mais Разговорный, j'aimerais да. bien Да. avoir un Ну, niveau вы parfait. сказали, что сейчас вы не работаете, но Vous avez dit que vous ne travaillez pas en ce какие moment? ваши специальности? Quelle est У меня votre высшее spécialité? образование экономическая кибернетика. Je Я suis после spécialiste университета en работала 2 économie года в cybernétique. финансовом отделе. А потом забеременела, шла в декрет. J'ai travaillé, Et так après и je осталась suis ребенком. tombée enceinte et vous недавно разошлись? j'étais en arrêt 3 года de уже. maternité. Да. Ça fait 3 ans que je suis divorcée. В наше агентство Vous vous êtes inscrit dans notre недавно? agence, ça fait pas В très longtemps? сентябре, по-моему, осенью. En septembre, je Осенью, crois, да. à l'automne. Это вас не пугает? Ça ne vous fait pas peur de rencontrer un homme étranger? Я не распределяю мужчин, иностранец, украинец, Je ne fais pas de русский, différence entre араб, еврей. Нет. les hommes Мужчина есть étrangers, мужчина. ukrainiens, arabes, Как бы, если твой juifs. человек, Un homme, то c'est un homme. национальность для меня роли не играет. La nationalité pour moi n'a Нет. aucun rôle. Значит, если мужчина мусульман, для вас Donc это si l'homme est не- musulman, Нет, pour vous, ce n'est pas un порядочный problème. мужчина. Non, si c'est un homme bien, Окей, aucun это problème. важно, потому что достаточно. Oui, c'est Нет, important мне car il y главное, a что beaucoup человек d'hommes хороший, musulmans. кто по национальности тоже. Какие критерии тогда важны Quels sont для les вас critères за alors qui sont мужчину? importants pour vous concernant un homme? Ну, наверное, в первую очередь ответственность. En premier lieu, la Любил детей, responsabilité, потому что у меня дочка, это как бы qu'il aime второе, les enfants parce que j'ai une второе мое fille я. Мгм. et c'est ma deuxième половинка. partie de moi. С чувством юмора, чтобы Le sens de легкий на l'humour, подъем. facile à vivre. Мы такие не любим сидеть на одном месте, поездить, попутешествовать, J'aime интересно. bien changer de place, voyager, donc j'aimerais aussi qu'il soit actif, Добрый. gentil, Такие банальные качества, которые... des qualités banales qui sont importantes pour Да. un homme. Да, вы любите путешествовать. Vous aimez Вы уже voyager? путешествовали в Украине? Vous avez Разные déjà voyagé en места. Ukraine? Dans quelle В partie? Украине, да, ну, Oui, за en границей. Ukraine, à l'étranger aussi. Море любим, пляж любим. Ma fille et moi aimons la Да, mer. тепло, когда вот летом так хорошо. Quand c'est l'été, А c'est зимой tellement как-то так agréable. прохладно. En hiver, Ничего. il fait froid. Ага. Море, например, Одесса или Odessa ou à quel Египет, endroit? Не, En ну мы в Égypte? Турции вот любим Non, en Турцию. Turquie. On va souvent en Недавно с Turquie. дочкой ездили туда с родителями. On était allé avec ma в fille et mes Турции parents. такие Природа вкусные- такая. вкусные La nature блюда. est tellement belle. Я там очень люблю. Да. Природа, горы. Les Ouais. montagnes aussi, c'est beau en Какие Turquie. ваши хобби? Что Quels вы sont vos любите hobbies? делать? Qu'est-ce que vous aimez faire? Я люблю на зумбу ходить. J'aime aller à la Танцы, да? Zumba. Ну, это как Danser. такой спорт с танцем, да, пилатес. Oui, c'est une такой. forme de sport et У меня с de дочкой в основном pilates. все хобби. Бадминтон, теннис. Le с badminton, le подружками tennis, играем avec mes copines. On joue. постоянно. С Да. утра Tout le до temps. вечера, да, занимаюсь, уроки. Аж английский тоже дочка учит, уделяю J'aime внимание. aussi beaucoup apprendre Хочу l'anglais в avec ma совершенстве fille. учить тоже английский, тоже надо J'aimerais время. connaître l'anglais Готовить parfaitement. люблю. J'aime aussi Пироги cuisiner, Пироги? Да, des Sladкие? gâteaux, да, Des desserts. конечно. oui, bien sûr, Тортики. des tartes. Так что Окей. какое-то еще хобби было. Ну, вот путешествие, наверное. Хочется узнавать мир. Он Oui, такой le большой. voyage, j'aimerais bien découvrir le Просто monde. побывать, Le monde est увидеть. tellement grand. И как вы по характеру? Comment Вы, êtes-vous de достаточно caractère? спокойны? Vous êtes assez calme, je Я constate. весы по гороскопу. И Je suis да, balance я selon mon более- horoscope. Я не люблю скандалы. Je n'aime pas les scandales. Повышать голос в отношениях. Élever la я voix считаю, dans это une relation, c'est pas есть pour moi.
Ты человек, я человек, мы всегда можем договориться. Без Je crois que криков, nous devons скандалов. discuter et éviter les scandales Да, вы dans une очень, relation да, de couple. я чувствую, Да? да. Да. Oui, je Ну, sens que vous не êtes вижу très смысла тратить энергию paisible. криками. Oui, je ne veux pas perdre du temps dans des Ничего не cris. добьешься этим. On Вы n'obtient идите rien на par le cri. компромисс. Vous allez au compromis? Надо говорить. Il faut discuter. Я была в браке 11 лет и поняла, что надо J'ai été разговаривать. mariée pendant 11 ans, j'ai compris Есть qu'il faut какой-то parler. вопрос? S'il y a Давай une уделим этому discussion, времени и поговорим. alors il faut prendre du temps et il faut en parler. Да. Потому что какие-то обиды, кто-то что-то не так понял, оно Parce que si накапливается, quelqu'un se накапливается, sent какой-то взрыв. insulté, on ça будет. s'accumule et Ничего après il y a une хорошего. crise. То есть тоже опыт. C'est une Это expérience хорошо. que j'ai apprise Я dans ни mon в коем mariage. случае не жалею, что я была в браке. И Je ne regrette pas avoir été mariée. хороший опыт жизни. Да. C'est une belle expérience de vie que j'ai eue. Мгм. Да, да, действительно. Oui, vraiment. То есть уже понимаешь, мы после университета сразу поженились. То есть Mais je me были suis mariée молодые. juste après Ну, как-то l'université. поменялись, наверное. Et on a 30 changé. лет у нас начался какой-то дисбаланс. Меняются люди. А когда более осознанно, вот после 30 Et quand on надо a уже. une meilleure conscience de ce qu'on veut dans la vie, У меня дочка, я c'est благодарна мужу. et je suis quand même très reconnaissante Из d'avoir eu дочков, une fille de конечно. ce mariage. Да. Je me suis Мы mariée всем trop jeune. дети. Les enfants, Дают. c'est ce qu'il y a de plus important. И у вас есть пример женщины, Vous avez которые des вышли exemples de замуж femmes за qui se sont mariées à des иностранец étrangers в ваш круг? dans votre cercle d'amis? У меня моя двоюродная сестра, Oui, j'ai ma cousine. кузина, Кузин, да? да, вышла замуж в Испании, в Барселоне. Elle s'est mariée, elle est allée en Развелась. Espagne, à Barcelone, et après elle a divorcé. Есть счастливые браки, знакомые в Турции, наши девочки с турецкими мужчинами. Je connais beaucoup de Дети, femmes qui всё se sont хорошо. mariées de manière très heureuse Так en больше Turquie нет. avec Так des hommes только turcs. история, вот кто-то о ком-то. Так, чтобы я лично знала человека, нет, к сожалению. Есть разные ситуации. Il y a différentes Я читала, situations. интересовалась моментом. Это Ça короткая судьба, m'intéresse. мне кажется. Да. Это как люди совпадут. Quand Ну, les такое, personnes так se хорошо, тут correspondent, плохо или наоборот. c'est bien. Мгм. Да, каждый человек своя история. Судьба. Chaque personne a sa propre histoire. И последний вопрос. Dernière Для question. вас как идет процесс Comment se passe pour vous le processus de connaissance d'un homme? знакомства? Вы можете доверять человеку быстро? Vous или pouvez для faire вас это confiance à un homme принимает много rapidement ou ça времени? prend du temps pour vous? Немного времени, но мне надо посмотреть на поступки. Moi, je dois voir les Словам actions de как-то уже l'homme. не сильно верится. Je ne crois pas aux paroles. Поступки, да? Да, Je crois aux время actions. как-то шаг за шагом, разные ситуации. Pas à pas, dans différentes Человек situations, проявляет себя в разных ситуациях по-разному. Как ты l'homme уже se делаешь découvre выводы, и dans тогда les situations. не просто красивая обложка должна быть. Должно быть пройдено какое-то время, какой-то этап. Ça prend du temps Когда à понимаешь, voir. твое, не твое. C'est pas Ah, seulement так la сразу. beauté du geste. Поверить, не. Non, je ne fais pas confiance Пройденного. tout de suite. Ça Да, prend du temps. нужно времени. Да. Да. Хорошо. Спасибо. Merci beaucoup. Окей. Отлично. Это самый лучший свет.